Так, вот мы имеем такой кабель, почти 30 сантиметров в длину, заявлено 25. Здесь у нас 4 выхода, 3,5 джек, 2 таких. Телефон, там где уже раздолбанный порт, подходит на ура. Если взять другой телефон, то не до конца втыкается. То есть с размерами чуть-чуть китайцы ошиблись. Также ошиблись с размерами в одном из выходов. Вот. Тут входит до конца. А в этом нет. Надо очень сильно толкать, я этого не делал. По поводу распиновки. Так, сейчас мы поставим сюда. Включим мультиметр. Земли вот это вот нет. То есть если мы используем телефон без микрофона, то лучше до конца не втыкать. Вот так. Естественно, это неудобно. Вот, начинаем с этого. Следующий контакт. Есть и третий. С этой стороны проверить не удается, потому что сами видите, воткнуть нельзя. Ну, такой вот получился для меня бесполезный кабель. Я не люблю, когда не до конца воткнуто, плюс еще со своей функцией не справляется. Надо просверлить и увеличить в размере отверстия. А так по качеству мне очень понравился металл, вот эти все наконечники. Провод прорезиненный, довольно-таки толстый. Народ пишет, что очень доволен. Тем не менее, мне не нравится.